take me to the river. Всем доброе утро. Сегодня будем рыбачить на канале Нисук, на кальмарика. Дальше доходим до моста, убеждаемся в отсутствии крокодилов, не прыгаем вниз, а находим тропинку слева. Спускаемся, собираем спиннинг и ждем рыбку. Какая. Не знаю, что за рыба. Какая-то разноцветная. Придется взять пинцет, потому что не хочется до нее дотрагиваться. Что-то много слишком цветов в ней. Адиос. Ай-яй-яй. Ох, есть. Ух. Что ж за рыба такая? Непонятно пока. Ох. Да. Ой, сколько крови. Это скумбрия какая-то. Да, все в крови. Так. Да, всего забрызгала. Подожди. Да, всадился он, конечно. Пиздец. Сори, по-другому не скажешь. Ну, пойдет на наживку. Нормально она дает. Ух-ух-ух. Сейчас. Ох, мощно. Заглот. Да хорош крутиться. Да, я тебя возьму. Так, крючка не видно.
Пошел за пинцетом. Так, он вошел глубоко, но вытащить, в принципе, можно. Есть. Оп. Хрюкает. Сейчас. Забагрил, походу. Да, за пузо. Чик. Так, как тебя тогда взять? Колючая такая рыбка. А? Ну и что ты всплыла? Да не, сейчас очухается. Во, пошла, пошла, пошла. О, спасибо. Есть. Ай, сошла. Сошла! Или не сошла? Сейчас глянем. Не, есть. О, хороший. Ну, шел как-то странно. Коричневый такой весь. Чик. Да открой ты рот.
блядь. Оп. Все. Пока. Не могу понять, есть или нет. Вроде кто-то сидит. Есть, есть. Блять. Это опять рыба-удище. У нее есть яд, поэтому ее трогать нельзя. Решил ее все-таки отпустить. Ух. Да стой, блядь. Поклевку не заснял. Мало зарядки осталось. Вот такой вот змей. Его вообще не поймать. О. Ладно, все, не будем издеваться. Дальше, не наступая на головы аллигаторов, переходим на другую сторону и ловим рыбу-сарган. Есть. Ух. Как прыгает. Ох. Хороший сарганчик. Но сейчас он начнет танцевать, я чувствую. Так, стоять. Он у меня просто уже кусал, поэтому с ним нужно быть аккуратно. Во, здоровый сарган. В заглот взял. Ну, теперь все. Теперь надо забирать. Вот такой. Давай удачи в камеру. Злой. Злая рыба. Летучий сарганчик. Так.
это, ёпта? Открой. Дальше у меня села GoPro, я поставил голый крючок с креветкой и без груза, потому что сарган любит клевать на поверхности воды. Сарганчик. Сарган, если что, очень полезная рыба, и у нее голубые кости. Стой ты, ёпть. Блять, успокойся.